моего друга, у моего корешка, у Сашки Танка день рождения. И это клево, потому что сегодня здесь собралось столько народу. Мама, не горюй. И хотелось бы сюда позвать Никаса Сафронова, Луку Затравкину, Анатолия Сверчков. И, конечно же, легендарный Мартын Мартан! Владимир Станкович! Владимир Станкович! Удивительный человек! И вы можете его найти на Фейсбуке под именем Вальдемар Зеленкин! Потому что он из Зеленограда, и он Зеленкин. Вальдемар! Дорогие друзья, и, конечно же, Ваня Хэнсон! Ваня Хэнсон! Сергей Валерьевич Мудров! Мудров, подойди сюда на сцену! Лука Затравкин, подойдите, пожалуйста, к своему отцу, Никасу Сафронову. Это неспроста. Дима Котлицкий, здесь все здесь. Антон Алфер, он у нас тоже человек же, миротворец. Да, Антоша? Чего стоишь-то? Подойди сюда к нам. Алексей такси. Это я его так называю, но он не просто такси, он человек с большой буквы. Друзья, создали всемирную сеть «Альянс Миротворец», фонд пропаганды идей мира. Дорогие друзья, и сегодня вот от всех этих людей, на день рождения Александр Данки, а вот у нас еще идет Мурат, это где ты ходишь? Француз, приехали к нам французы. Французы. И, конечно же, Станислав Берестовский даже затмил Никаса, свалил отсюда. Вот. Просочись как-нибудь. Здесь я еще буду. Француз все. Дорогие друзья, и вот сегодня... Ах ты мой роднуля! И, конечно же, Денис Кривцов. Собственная персона. Миротворец! Вот он. Дорогие друзья, так или иначе, эти люди за помощь искусству были отмечены нашими наградами Альянса Миротворец. Это звезды, это ордена, это медали. И эти люди заслужили это, потому что они все служат искусству. Искусству! И это я молюсь на них всегда. Это люди искусства, это мои кореша. И вот сегодня, Данка, Данка, где ты? Где ты, Данка? Иди ко мне, Санечка, мой любимый Санечка. Сегодня мы тебе от всех нас вручаем золотую звезду Арс Лонга. Круче только у Никаса, у него рубиновая. Ура! Александр Данка! Золотая звезда Арс Лонга. Друзья, искусство вечно. Наслаждайтесь Сашкиным творчеством. Наслаждайтесь нашими художниками всемирными. Смотрите их картины. Это лучшие люди планеты. У нас французы приезжают петь гимны мира. К нам скоро приедет Люк Бессон. Еще я вам скажу одну вещь. Сашка Туданко стал экологом. Он теперь за экологию борется. И вот сегодня он хотел представить песню, которую они с Лешей Киселевым, он сзади стоит, написали голосами животных, прикиньте, полтора года собирали голоса животных, и Сашка спел эту песню. Большое, что все вы нашли время, пришли к Сашке на день рождения. Он так боялся, честно, что к нему не придет народ. Народ тот, который его любит, который его обожает. И это Сашка Данка. Мы тебя любим. Поздравляю тебя с золотой звездой. Арс Лонга! Я хочу сказать огромное спасибо. Это очень здорово. Это будет такой же, как бы, шоу-бизнес, ну что делать? А на самом деле, если честно, как бы, без шуток, мы сегодня будем представлять вам песню, о которой, как бы, генеральный секретарь Юрий Сафронов сегодня немножко намекнул. И это действительно подвиг человеческий, артистический, потому что это было не просто так, это был очень долгий, кропотливый труд. Эта песня написана из 100 голосов дельфинов, китов, морских русалок, морских львов, Индийского и Атлантического океана. Самое главное, что почти все голоса, эти 114, были зоном любви китов. Вы знаете, чем киты похожи на людей? Только они, только эти животные похожи на людей. Тем, что когда кит поет и призывает самку, чтобы она подарила ему любовь, в отличие от других животных,
она никогда не прибывает к нему, по его зову. Она прибывает только тогда, когда хочет. И вот эта песня вся написана, она вся пронизана любовью животных. Но мы с вами тоже, млекопитающие, не только относимся к животным. Поэтому эта песня пронизана любовью не только животных, но и любви. Она о любви, о том, что все люди жили одним дыханием, одним сердцем. Там 114 голосов животных и человеческое сердце. Угадайте, чье? Конечно, Ждан. С днем рождения! Sunshine, true. You don't revive the blue. It's where the precious grows and when the music flows. The bells and chords. This is the trap, no wrong. He's the one and the white, no friend. Playing the tune in the band. One in the white, one in the white, one in the white, on another side. Yes, one in the white, one in the white, I one in the white. His embrace, you live in the outside years, that cancel the juice of the fears. What do you mean, my friend? How did you love on the land? All the one and the white offense, playing the rules in the band. One and the white, one and the white. Все, что вы слышите, это звуки природы. Киты, дельфины, касатки, ветер тихого океана Атлантического. Он поет и просит, чтобы мы обратили внимание на них. One in the white, one in the white, one in the white. Another side, girl. I'm one in the white. I'm one in the white. I'm one in the white. Come on the other side. On the other side. One in the white. One in the white. One in the white. Yes, I'm one in the white. Oh, one in the white.